Слово предоставляется постоянному представителю Джогор Кенеш Кыргызской Республики в Конституционном суде Осмону Айдарбеку Касмалевичу. Спасибо. Здравствуйте, уважаемый председатель, уважаемые судьи, участники процесса. Джогор Кенеш вступает по делу определением Конституционного суда в качестве ответчика. И мы считаем, что представляя интересы Джогор Кенеша, считаем необходимым изложить позицию по обращению граждан Алмазбекова и Кусева о признании неконституционной части 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики. Заявители полагают, что указанная норма нарушает их право на судебную защиту, гарантированную статьей 61 Конституции Кыргызской Республики, поскольку предоставляет суду кассационной инстанции возможность оставить в силе судебные акты первой и апелляционной инстанции без повторного мотивирования решения при согласии с выводами нижестоящих судов. С указанной позицией Джогор Кенеш не согласен по следующим основаниям. Оспариваемая норма не ограничивает право на судебную защиту. Конституция Кыргызской Республики гарантирует каждому право на судебную защиту своих прав и свобод. Однако права на судебную защиту не означает обязательности повторного рассмотрения одного и того же вопроса, спора, каждым последующим судебным уровнем и изложением идентичного объема мотивировки. Судебная защита обеспечивается всей системой судопроизводства, включающей рассмотрение дела судом первой инстанции, проверки законности и обоснованности решения в апелляционном порядке, проверку правильности применения нормы материального и процессуального права судом кассационной инстанции. Таким образом, участники процесса уже получают мотивированное судебное решение, основанное на исследовании обстоятельств дела и оценке доказательств. Кассационная инстанция не является повторным судебным разбирательством. Ее задача заключается в проверке законности судебных актов, соответственно, часть 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики соответствует назначению кассационного производства. Уважаемый суд, особенности кассационного производства заключается в том, что оно направлено не на новое рассмотрение спора, а на проверку правильности применения судами нормы права. Согласно положениям Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики, суд кассационной инстанции проверяет правильность применения материального права, соблюдение норм процессуального права, наличие существенных нарушений, повлияющих на исход дела. Если суд кассационной инстанции приходит к выводу, что судебные акты первой и апелляционной инстанции являются законными и обоснованными, законодатель предоставил ему возможность не повторять уже изложенную правовую позицию. Это направлено на обеспечение процессуальной экономии, разумные сроки рассмотрения дел, предотвращение излишнего дублирования судебных актов. При этом право на мотивированное судебное решение сохраняется. Заявитель указывает, что отсутствие самостоятельной мотивировки кассационного определения нарушает их право на справедливое судебное разбирательство. Однако данный довод не соответствует действительности. Часть 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса не освобождает суд от обязанности рассмотреть доводы кассационной жалобы. Суд кассационной инстанции обязан оценить доводы участника процесса и принять законное решение. При этом согласие с мотивами ранее принятых судебных актов является самостоятельной формой судебной мотивации. Иное толкование привело бы к необходимости механического повторения уже установленных обстоятельств и правовых выводов, что не отвечает целям кассационного производства. Главное требование заключается в том, чтобы стороны понимали основания принятого решения. Суд рассмотрел существенные доводы, судебные акты позволял проверить законность выводов суда. В рассматриваемом случае судебные акты первой и апелляционной инстанции уже содержат мотивировку, а кассационный суд проверяет их законность. Следовательно, баланс между правом на судебную защиту и эффективностью правосудия соблюден. Признание нормы неконституционной может негативно повлиять на эффективность правосудия. Отмена действия части 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса фактически приведет к необходимости составления дополнительных объемных судебных актов даже в тех случаях, когда кассационная инстанция полностью согласна с выводами нижестоящих судов. Это увеличит нагрузку на судебную систему,
сроки рассмотрения дел и не будет способствовать более эффективной защите прав граждан. Законодатель, принимая данную норму, реализовал свое право определять порядок гражданского судопроизводства с учетом принципов эффективности и разумности. Уважаемый суд, подводя итог изложенным, считаем, что часть 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики соответствует Конституции Кыргызской Республики. Указанная норма не нарушает права граждан на судебную защиту. Она регулирует исключительно порядок осуществления кассационного производства. Она направлена на обеспечение эффективности разумных сроков судопроизводства. На основании изложенного прошу отказать в удовлетворении обращения Алмазбекова и Гусева о признании неконституционной части 6 статьи 370 Гражданского процессуального кодекса Кыргызской Республики. Спасибо за внимание. Я еще хотел дополнить к выступлениям обращающей стороны Гусева. Гусев указывает, что международная норма тоже предусматривает, то есть, вернее, что обязывает национальный суд право, что они соблюдали право на обращение в Международный суд, и что пакт о политических и гражданских правах, часть 2, якобы там предусматривает, что решение суда должно быть доступным и что дали возможность обжаловать в дальнейшей инстанции. В данном случае у Гусева и Алмазбекова имеется на руках решение судов. И они могут реализовать свои права в соответствии с этими судебными актами. Но поскольку часть 6 статьи 370 указывает, что только при оставлении в силе решения двух инстанций суд может не мотивировать свое решение. В остальной части Кассационный суд обязан уже мотивировать свое решение и изучать каждый довод обращающей стороны, то есть стороны ответчика или истца. Поэтому мы считаем, что доводу, подлежащим отклонению, данная норма ни в коем образом не противоречит статье 61, где предусматривается право граждан на судебную защиту. Здесь никак не ограничивает права граждан. У меня все.